Как я сделал камин у себя на даче. Ребята, берем доску двадцаточку, сбиваем каркас по своему размеру, оббиваем пенопластом двадцаточкой, потом берем металлическую сетку, набиваем на пенопласт, вот, замешиваем раствор, 1 цемента, 2 песка, добавляем моющее средство, замешиваем раствор, обмазываем сеточку, оставляем высыхать на 1 ночь, на следующий день приступаем к часовому слою. Раствор накидывал в 3 раза, толщина камня 5 сантиметров примерно. Вот, размер камня идет, высота 10 сантиметров, ширина 30 сантиметров. Вот, фактуру, ребята, набивал кистью, ножичком делал скольчики разные, ямочки. Вот, потом взял бревно, сделал, это все щеточкой прошкрябал, тоже подрезал, сделал такие пенечки, внизу сделал плац, тоже сбил с досок, оббил пенопластом вот такой и подрезал под камушек, ребят, кому-то этот плац камня. Также вверху я сделал, ребята, ковочку с заклепочками. А про покраску, ребята, я вам расскажу в следующем видео. Если вам понравилось, пишите комментарии, ребята. Всем пока.